Я никогда не решался написать тебе. Я встречал многих в своей жизни, самых важных, самых прекрасных, как мне казалось. Но подобных тебе по своему величию, очарованию и бесподобности среди них не было. Ты вдохнула в меня жизнь, воплотила в жизнь, воодушевила тело, то есть буквально поместила в него душу. Я, вдохновленный тобой, твоим тихим и размеренным шагом, твоим спокойным дыханием, ежедневно проживаю целую жизнь и почти о тебе не думаю, почти не вспоминаю. И только в такие редкие моменты мне хочется рассказать тебе все, все, что я на самом деле чувствую и что испытываю. Пусть некрасиво, резко и грубо, и пусть обдумав, я бы нашел для этого более удачные эпитеты, но я решился. Сейчас решился. И другого шанса может и не представиться. Уже не представиться. Ты пронизана иглами, и тело твое безжалостно душит провода и трубки. Не хватает воздуха, и пульс замедлен. И я в растерянности и отчаянии. Я не могу тебе помочь. Я больше не могу тебе помочь. Пожалуйста, дыши. Я помню наше первое знакомство. Я открыл глаза после долгого сна, и ты была первой, кого я увидел. Первой, кого почувствовал. Прекрасная и чистая. Безупречная. Ты была совсем юной, свежей и такой свободной. Мы вместе становились старше. И кто бы из нас тогда мог подумать, как жестоки могут быть обстоятельства, каким эгоистичным я могу стать и как много боли и разочарования я смогу тебе принести в будущем. Я искренне не желал этого. Не желал этого тогда и, клянусь тебе, не желаю этого сейчас. В какой-то момент что-то пошло не так. Я твоя боль. Я твоя болезнь. Я твоя самая большая ошибка. Я тобой порожденная эпидемия, разрушающая тебе сейчас. Мне больно видеть твою грустную улыбку, больно видеть, как ты едва скрываешь свои слезы, но увидев их, я бы просто не выдержал. И ты знаешь это. Даже сейчас ты благороднее меня, благороднее и благодарнее. Ты ни на секунду не покидала меня. Ты дала мне уют и тепло, пищу и воду, оберегала от болезней и обстоятельств. Я отблагодарил тебя меркантильностью, цинизмом и предательством. Я разрушал тебя изо дня в день, испытывая на прочность твое тело и душу. Я думал, все это будет длиться бесконечно. Я нагло верил в то, что ты по-прежнему будешь терпеть, испытывая боль. И сквозь муки будешь так же благосклонна ко мне. Ты осталась благосклонна ко мне, но теперь тебя почти нет. Ты бьешься в агонии, лик твой искривила болезненная гримаса. Твое некогда прекрасное лицо покрыли морщины. Это не морщины старости, это следы усталости и страданий. Моя прекрасная, моя милая, я сделал столько ошибок. Я так виноват перед тобой, но более всего страшно то, что я не уверен в том, что будь у меня еще один шанс, я бы смог вести себя иначе. Быть добрее и бережнее. Любить тебя так, как должно. Так, как ты этого заслуживаешь. Я молю тебя остаться со мной. Я тебе приказываю, я, вскормленный тобой слуга, ныне считающий себя твоим господином. Я... Человек, убивающий свою землю, свою планету.